Друзья, всем привет! С вами снова Андрей. Сегодня просто обалденный денек выдался, воскресный. Солнышко так немножко в дымке, но проглядывает просто обалденно. Сегодня я буду показывать горелки свои. Две, они по весовой категории разные. Суть не в этом, просто, скажем так, исходя из определенного опыта, я определил для себя, по крайней мере, оптимальную горелку, на которой можно будет мне готовить и супы, и вскипятить кружку, и ветрозащита на нее встанет. Но все уже подробности непосредственно уже там, на месте, я все распакую, покажу, что за горелка такая будет. У меня до этого была БРС 3000Т. Она так и остается, но я ее, наверное, все-таки в резерв оставлю. Она, в принципе, легкая, места много не занимает, поэтому она, скорее всего, уйдет в некий резерв. На какой-то крайний случай, мало ли что-то случится с той горелкой, пусть она валяется. Место, уже повторюсь, ни места, ни веса она много не занимает. Добрался я до мыса Красавчик. Сейчас уже время, можно попить чайку. И заодно расскажу о горелках. Начну я с БРС 3000. Расскажу, почему она ушла в резерв. Денек разгулялся, небо немножко очистилось. Так, есть переменная облачность. Но день прекрасный. Октябрь, на такой денек прямо бабье лето. Друзья, вот я за столом, сейчас буду уже рассказывать про горелки. В первую очередь буду, скажем так, рассмотрю быстро, постараюсь. Это БРС 3000. Горелка очень компактная, очень легкая. Рассказываю сначала о преимуществах, соответственно. Титановая, легенькая. Сразу взвешу ее. Потом отдельным кадром там увидите ее. Буду не по техническим характеристикам у продавца, а непосредственно сам буду смотреть. Так, вес ее 25,2 грамма. Погрешность, 25 грамм. Так, еще раз, если поровнее просто попробовать, убедиться-то. 25,2 все равно. 25,3 вот гуляет у меня. Вес у нее очень небольшой, она очень компактная. Это ее основные преимущества. Достаточно мощная, лупит она хорошо. Какие тут еще преимущества? То, что удобно складывается, это понятно. Это как раз и компактность. Вот она на ладошке видна. Влезает она у меня в кружку легко. Она в чехольчике в таком зелененьком. Я заказывал ее с запасным колечком. Внутрь замена. Если уж от времени он там вместе стреплется, все равно деформируется. Мешочек очень зеленый, ярко выраженный, что есть хорошо. На самом деле обзоров очень много уже про эту горелку. В плане чистки жиклера разбирается. Сейчас продемонстрирую. То есть вот эта часть отворачивается. И можно жиклерчик прочистить спокойно, если будет засор. То есть в этом плане проблем никаких не возникает. Но это большой плюс. Потому что есть, думаю, горелки, которые там вообще не добраться. Скажем так, теперь минусы пойдут. Минусы какие? Большой минус для меня, в принципе, определяющий, это то, что на нее можно поставить только кружку. Все, что больше, оно уже ходит ходуном.
еще, скажем так, сразу, вот у всех аналогичных горелок, у них есть большой один минус. Это вот эта площадка прижимная. Казалось бы, вот есть бортик, который должен прижиматься вот к этой юбке у газового баллона. А нет. Этого не происходит. То есть остается некий зазор. Сейчас я накручу. Чем это как бы плохо? Чего это как бы дает? Даже не дает, а какой это недостаток, который я выявил. Видите, маленькая щелочка. У кого-то больше, у кого-то меньше. Недостаток здесь проявляется в чем? Если, допустим, на этой горелке я, конечно, не могу поставить большую посуду, она очень неустойчива, но тем не менее, сейчас я покажу. Вот смотрите, ставлю я котелок 2-литровый. Его, конечно, можно, в принципе, на ней вскипятить. Я кипятил, варил супы, но очень неустойчиво. Вот, не знаю, видно, не видно, но вот горелочка, она не доходит до этой юбки вот в этом месте. И получается, что горелка вместе с резьбой под нагрузкой немножко качается. Это опасно чем? Ну, допустим, если вы покупаете баллоны один раз в магазине, потом выбрасываете, я думаю, тут ничего страшного. Но в моем случае я эти баллоны постоянно перезаправляю сам. Поэтому для меня вот такая раскачка время от времени может закончиться очень чревато. То есть если будет какая-то хоть малейшая микрощель в этой резьбе, вот от амплитуды, от этих небольших покачиваний, то может закончиться все плачевно. Может пойти газ, взорваться и все что угодно. Вот. Какой здесь выход? Сделать какую-то прокладку, но здесь слишком мала щель. Если прокладка будет из металла типа кольца побольше, не факт, что я доверну и не будет подтравливать. Но это все опытным путем, соответственно, придется проверять. Все, в принципе, установить я могу и канчик, и какой-то вот свой котелок 2-литровый. Ну, так более-менее она вроде стоит. Вот. Ну, не критично, ну, такой маленький минус, скажем так, это. Все-таки все равно для меня. Устойчивость, она здесь относительная. Вот. Здесь мне второй, так говорится, минус, вот сейчас, который я озвучу, мне все-таки не нравится здесь пламя. Здесь пламя целенаправленное. Сейчас я... В принципе, уж, наверное, многие смотрели, но сейчас еще раз продемонстрирую. Здесь пламя, не видно, сейчас вот солнечный день. Здесь пламя по типу газорезки. Кто не знает, это такие аппараты, которые режут металл. Вот. Здесь пламя именно вот такое. То есть оно не распределяющее, например, по дну кружки, оно где-то лупит вот здесь вот. Ну, языки пламени огибают. Вот, но весь центр как бы пламени идет вот сюда. Это не есть хорошо в каком плане? Ну, то, что не нагревается вся поверхность. Будет она шире, если будет вот действительно у меня там канчик или кастрюля, то будет лупить сюда. Все остальное будет ось центра нагревать другое. Вот. И это определяет ее время нагрева и расход в соотношении с другими. То есть она не оптимальная по нагреву. Сколько тут было экспериментов у людей. Вот. Третий, вернее, фактор, который мне не нравится, это... Ну, вы, наверное, услышали, это она очень сильно шумит. Конечно, ну, не знаю, это уж не так столь важно, но шум достаточно неприятный, резкий такой, как вот именно у газорезки. Просто я когда-то работал в литейном цехе и слышал схожие звуки вот, газорезки. Поэтому, ну, вот это 3 минуса. Все, то есть, чего тут еще по ней сказать? Я ее убираю в резерв. Но перед этим надо сделать тестовый эксперимент. Какого плана? Я приобрел недавно экран. Экран, первое видео у меня было.
Вот, сейчас я взял штангель, чтобы замерить толщину вот этого стержня газового, где поток идет газа уже непосредственно к рассекателю. Вот. Здесь, значит, миллиметр 25 толщина вот этого стержня. Горелка, экран сюда подходит. Вот такой вот экран. Я его, кстати, изнутри проложил титановым таким листом. Как у меня сказал друган, что все-таки вот эта алюминька тепло поглощает, а вот этот титан, лист, он отражает тепло, и, соответственно, оно немножко, как бы, получается, больше тепла, что ли, дает. Греть воду, кружку свою я без него не буду, потому что тут как раз у меня цель-то это вот экран, который я уже буду брать всегда с собой, потому что ветер то есть, то нет. Поэтому, ну, целесообразно все время с экраном, как бы, да. Вот, хотя сразу забегая вперед, скажу, с экраном расход газа чуть больше, и по времени нагрев воды идет больше. Связано это с тем, что вот сейчас я защелкну. Вот, хорошо очень вошла. Я там подогнул усики. Сейчас я посмотрю, кстати. Подправлю немножко вот так, чтобы было видно. Вот. Я, значит, вот здесь такое кольцо подпружиненное, которое фиксирует весь этот стержень. Я просто взял вот так отверткой и немножко его подогнул. Ну, как бы вот так. И получился диаметр у меня меньше, и защелкивается горелочка БРС очень плотненько. То есть вот достаточно плотно она легла. Так, взвешиваю БРС вместе с баллоном, чтобы потом посмотреть расход. Так, прикручена БРС-ка, вес. Смотрим, сколько он там. 762, что-то гуляет, и 2 грамма. Ветер как влияет. Фиксируем, и сейчас ставлю таймер. Так, все готово к эксперименту. Так, ветер оттуда. Сейчас я немножко вот так разверну. Так, надо будет, чтобы газ лишний не расходовать, все очень быстро подставить. Так, погнали. Газ я не буду открывать очень сильно, буду так, чтобы это было практично. Потому что быстрое открытие газа, ну, не успевает он потреблять кислород, и поэтому идет перерасход на самом деле. Вот такое среднее пламя, которое охватывает всю кружку. Так, воздух задувается. Где-то снизу, там через отверстие, здесь ветер с реки, ничего не дует. Все, таймер идет. Сейчас посмотрим, через какое время все это дело уже на подходе. 5 минут прошло. Дофига. 5:17, 5:18, что очень много. Ну, как подплевывает, не знаю, что ему не хватает. Причем смотрю, значит, этот дополнительный слой из титана, который облегает внутри экран. У него такие аж пятна вот эти от ожога как будто. Так, ну все, вода закипела. 5:50. 5:50, нифига себе. Что-то совсем меня расстроило. Такая цифра-то. Всегда
Да, все по-разному. Причем вот все-таки действительно атмосфера влияет. Именно на составляющие кислорода, скорее всего. Так, теперь пришло время еще замерить расход на эти 0,5. Так. Там было 762, насколько я помню. Ну, с копейками. Копейки я, наверное, считать не буду. Так, здесь тоже немножко скачет. Вот, 762, здесь 750. Получается 12 грамм. Сейчас я зафиксирую все это хозяйство. Сотовый телефон. Ну что ж, настал черед той горелки, которую для себя я определил как основную. Это чисто мой выбор. Это не является какой-то догмой. Каждый выбирает под себя сам свою горелку. Но для меня вот данная горелочка FMS 116T, она идет как основная. Основная в каком плане? То есть для легкохода, для ПВДшек, для каких-то территориально вещей, вернее походов, в которых не нужно лететь на самолете, не нужно в какую-то другую страну, потому что, скажем так, в других странах и каких-то территориально других городах нужны, а продаются частенько только цанговые баллоны. Под цанговый баллон эту горелку я не рассматриваю, потому что на цанговом баллоне она будет кувыркаться. Это вот чисто под эти баллоны, там от 100 грамм до 450. Вот, это фирма Fame Apple. Вот, горелочка достаточно хорошая. Почему я ее определил, сразу просто скажу. Потому что вот этот разбег лапок, мне достаточно удобно на нее ставить котелок. То есть чисто вот из-за этого. И плюс, ну, другие плюсы я тоже расскажу. Но основное это вот как бы, ну, именно кипятить уже больший объем воды. Ну, ее достоинство и чем она немножко отличается от БРСки. От БРСки она, конечно, отличается весом, ну и размером. Но не настолько критично, по крайней мере для меня. Вес сейчас у БРСки был вес 25 грамм. В этой горелочке, сейчас скажу, вес 47,7, ну 48 для чистоты, как бы, да, округлить. 48 грамм. Разница незначительная. Размер, да, не спорю. Размер у БРСки намного меньше, согласен. Вот она даже в мешочке, ну примерно, ну тоже не критично. Я отталкиваюсь, скажем так, не столь от совсем уж компактности, а из того, что я могу поместить свою вот эту кружку. То есть я ее всегда набиваю там чаем, сахар, пьезо, зажигалочка у меня идет, ножик, пинель. Все это у меня влезает в эту кружку, и, соответственно, вот эта горелка, FMS-ка, влезает туда легко. Плюс я решил брать в резерв БРС-ку, тоже влезает легко. И здесь у меня хватает места. То есть для меня, ну, вот эти факторы, они просто отличные. То есть я даже две горелки вот беру и не парюсь по этому поводу. Какие-то граммы тут. Вот, мы ее взвесили, она тоже легкая. Она из титана частично тут. Здесь где-то идет латунь. Вот. Она тоже очень легко разбирается. Чтобы ее почистить, например, тот же клер. Это просто замечательно. Вот. Чем она отличается существенно, например, еще от БРСки. Сейчас закручу, что-то у меня тут резьба. Ага. Это вот длиной вот этого как бы потока столбика, где идет газ. Здесь она выше. Посадка вот этого защитного экрана идет сюда. Соответственно, она не перекрывает эти дырки, как у БРСки. Ну, для меня это большой плюс, потому что, ну, в целом это влияет и на пламя. Все равно на как бы насыщенную эту смесь. Вот, сейчас померю диаметр здесь.
Диаметр здесь 9 миллиметров. То есть в экран она входит свободно, что меня и порадовало. Вот. Поскольку я поджал эти усики, то она очень плотненько тоже входит и держится. Вот. Она немножко гуляет, но не очень критично, я считаю. То есть тут самое главное — это защита от ветра. Вот. Но, как и у всех горелок, как я и говорил уже ранее, меня немножко расстраивает вот эта самая площадка, которая прикручивается на сам непосредственно баллон. Нет опять прижимной вот этого пятака с прокладкой. И это дает раскачку на резьбе. Я уже об этом говорил. Сейчас я покажу свою старую горелку, с которой я ходил много лет. По большому счету можно было ее оставить. Ну, шопинг. Вот. Чтобы вы понимали, о чем идет речь. Вот эта часть, вот эта шайба, она прижимается к юбке баллона. Вот так. И она уже никуда не... очень плотно стоит, и получается монолит такой с баллоном. Раскачки никакой здесь нет. Как можно выйти из ситуации? Здесь зазор больше, чем в БРС я смотрел. Сейчас я потом накручу, покажу. Давайте я сейчас сразу накручу. Как говорится, сразу тему подхватывать. Вот она заворачивается. Кстати, я сначала вообще отбросил эту горелку как раз именно из-за этой щели. Вот. Вот видно, наверное. Вот здесь вот эта щель, она больше, чем в БРС-ке. Соответственно, идет вот, не знаю, если видно, вот когда ставишь 2-литровый котелок, она вот так немножко качается. То есть амплитуда намного больше, чем у БРС-ки. Поэтому сейчас я даже поставлю на котелочек, немножко его так покачаю. Так, вот я сейчас качну. Но выход есть. Сейчас я покажу. Вот эта прокладка, она легко девается вот сюда. Вот сейчас я покажу. Вот. Конечно, с этой стороны упора нет, но здесь она прижмется. Тем самым убираю вот эту щель. Ну и газ при этом вроде как не трается. Вроде не уходит. Вот сейчас я попробую раскачать. Но оно не раскачивается, в общем. Вот котелочки так. Нет, он уже с баллоном качается. То есть вот этот эффект раскачки на резьбе я убрал за счет вот этой резинки. Так, пришло время теста. Одеваю, значит, это защитный экран. Вот он наделся. Он, конечно, немножко так ходит, но это не критично, потому что сверху ставить на него я не предполагаю. Вот. Сейчас я взвешу вместе с экраном газ. Вес 773. Ветер немножко дает погрешность. 773 грамма. Горелочка. ФМС 116Т. Так, сейчас я поджигаю.
Угу. Вот так петрушка. Газ не идет, значит она клапан не надавила. Прокладка слишком толстая. Значит, все сейчас надо перевешивать, потому что прокладка тоже весит. Вот выявился сразу нюанс. Вот делаю перевзвешивание 772 грамма. На FMS 116T. Прокладку я снял. Значит, буду подбирать пластинку. Так, ставлю кружку. Так, нагрев пошел. Пламя тоже среднее. Большой ставить не буду. Вот сразу чувствуется, значит, шума меньше, намного. Вот, горит более плавнее, что ли. Пламя ровное, прогревает всю поверхность. Ну, меня это больше устраивает, чем в РС. Шума значительно меньше. Может быть, я пламя больше сделал, чем БРС. Что-то уж больно разница огромная. Но я думаю, здесь очень тот фактор, что там пламя не успевает подхватывать кислород, потому что оно там целенаправленное такое, как столб. Это очень играет именно в расходниках ощутимо. Ну, пока вот 3/4 минуты идет. Еще не закипело. Так, все, закипело. Останавливаю и выключаю. 4:20. Там было 5. Не помню, 5 с чем-то. Ну, разница такая достаточно большая. Сейчас надо посмотреть, еще по весу будет. 4:20. Закипело 0,5 воды. Взвешиваю. Семьсот 57,6. 7,7. 758. Как все-таки ветер дает погрешность. 700. Да, показатели все-таки пляшут. Сколько сделал замеров, и всегда есть разница. То БРС-ка выигрывает в весе расходника, то ФМС-ка. Все-таки данные пляшут. Для чистоты эксперимента я сейчас нагрею кружку воды без экрана, чтобы понимать, что экран влияет как-то на расход или нет. Так, фиксируем 665 грамм без экрана. FMS 116T. Так, ну все, сейчас, значит, поджигаю и засекаю. Так, время пошло. Газ сделаю как там. Что-то среднее. Все, процесс пошел, теперь ждем. Вот с моей стороны здесь видно, что пламя прямо мимо кружки идет. Сейчас я попробую камеру переместить. Привет, чтобы показать все это дело. Поближе сейчас. Вот оно, пламя где-то вот здесь. Языки пламени. То есть нагрев идет, ну, теплопотери достаточно значительные. То есть я грею улицу сейчас, плюс кружку. Так, возвращаем на место.
Ну, газ горит ровно, понятно, кислорода достаточно, он, в принципе, и в экране. Что не сказать об РС, она с экраном подплевывается, это однозначно. Вот 6 минут, не знаю, стоит ли продолжать эксперимент. Ну, для чистоты продолжу, потому что надо кипятить все равно. Не знаю, уже 7 минут, а он не нагрелся. Просто не знаю, сейчас и газа-то не хватит мне. Нет, сейчас нагреется все. Так хочется мне закрыть руками ветер, чтобы нагреть-то. Ну, представляете, значит, в горах, если там где-то на вершинке какой-нибудь и ветрище, ну, есть гарантия, что вы будете жевать сухую пищу. Если у вас газа, конечно, недостаточно, ну, в общем, пенками закрывать, понятно, там танцы с бубном называются. С собой, трусами, носками, кто чем. Это уже что-то шумит. Шумел камыш, деревья гнулись. Ага, подходит. Сейчас надо мне приготовиться, чтобы быть очень ловким. Так, все закипело. Выключаю здесь. Выключаю здесь. 8:03. Отлично, Константин. Так, сейчас буду взвешивать. (641,9). На кругло 642. Так, видишь, такая 642. Ветер, как обычно, немножко помогает. Горелочка ФМС 116Т. Вот разница будет выведена на экран. Ну что ж, какие в целом выводы. Горелочку я оставляю, шайбочку я подберу тоненькую. То есть она по всем параметрам меня лучше устраивает, чем БРС-ка. БРС-ку я все-таки оставлю как резервную. Вот. На этой можно вскипятить будет шайбы, соответственно, когда будет. И уже что-то покрупнее, чтобы не было амплитуды раскачки, конечно. Но уже без экрана. То есть с экраном только чисто кружку. Ну а в следующем видео я уже буду рассматривать другую горелку, тоже от фирмы Fame Apple. Вот это вот такая титановая 117T FMS. Вот. Я уже ее буду рассматривать не с точки зрения параметров, хотя тоже я их проверю, а с точки зрения замены вот этого шланга. Я весь его разберу. То есть тут задача-то какая? Все-таки вот это шланг, он, скажем так, его можно погнуть, сломать где-то неудачно. Все это дело вы в следующем видео увидите. Можно его заменить или нет, что она себя представляет. Так что вот. Ну, всем пока. С вами был Андрей.